wake your punk ass up for the 93 shot. MC8's in the motherfucking house. Gia. And it ain't nothing but a Compton thing, y'all. And we ain't nothing but niggas on the run. And this goes out to my niggas. Gia. A fucked up childhood is right the way I am. It's got me in the state where I don't give a damn. Somebody help me, but nah, they don't hear me though. I guess I'll be another victim of the ghetto. Ain't no escaping cause I'm way too young. Pops is dealing, and on top of that got mom sprung. Scheming off the top, pops never figured that he'd go down by the hands of another nigga. Now my pops is gone and that ain't no good. Got to follow in the footsteps of the homies from the hood. And was the role model, niggas putting root in my fucking baby bottle. Damn, and through all the motherfucking pain, they done drove my moms insane. So I guess I gotta do work so I ain't finished. I grow up to be a straight up menace. Shia. Come on, y'all. Straight up menace. Now I'm of age and living in the projects, getting paid off the clerks and the county checks. I'm telling you, fresh out of high school, never did I wonder that the motherfucking hood would take me under. Gee, I'm kicking it with the homies and they got the straps. Off to the corner store owned by the fucking. See a bitch in the right lane, so I comes with the Mac. Astro fan pulls a motherfucking jack from the back. Now he's got the strap to my homie's head, saying play this shit cool and don't be a fool. He shot my nigga in the fucking head. I caught one in the shoulder. If I didn't run, I was dead. Now I'm laying in the hospital bed, thinking about them punk motherfuckers, and my eyes is bloodshot red. Gia, motherfuckers, I ain't finished. Be on the lookout for this straight up menace. Gia. What's up, y'all? Straight up menace. Бледы, что такое-то сегодня? В общем, короче, проблема была, походу, в сервере. Я сейчас Амстердам поставил, до этого был Франкфурт, видимо. Niggas after me for fucking one of they hood rats. I ain't got time for the fucking bitch's story. Так, ну чё с этой ошибкой делать теперь? And ain't no you can get the fist. Niggas come and they get done on their own. Хотя вот сейчас опять чуть-чуть теряется что-то. Oh, what should I do? The homies ain't the hoods where it's good. Oh boy, I thought you knew. So in the process to show the hood my best, no time to react, caught two in the chest. Now look who's down, I guess I'm finished. I go out like a straight up menace. Ну чё там у Руза-то? Там уже должно всё закончиться или только начаться. Ай, блин, ну как так можно всё просрать? Вот вообще, я не понимаю. Как мне удается все руинить? Расстановка сил — это хорошо. Ну, там они что-то долго больно расставляют. Сейчас уже как бы времени нет. Они должны их перехватывать ехать. Я надеюсь, они все запомнили. Как там кто ехал, где они останавливались. И надеюсь, они все сделают правильно.
Он там пообещал убить того, из-за кого звезды появятся. Но они появятся, если они будут их расстреливать. Да там пофиг на звезды на самом деле. Ну звезды и звезды уедут. Я надеюсь. Правда, не на фургоне. Я должен был, типа, они должны были всех расстрелять. Я подъехать на тачке, забрать все, что там везли эти черти. И уехать. А они там фургон уже как хотели бы, избавились бы от него. Ну и от машины желательно тоже. Я надеюсь, они догадаются от машины избавиться. Сервер еще забит. Сейчас не зайду, наверное. А нет, зайду, наверное. Если опять ошибка не вылетит. Нет, я заруинил из-за того, что опять этот баг с тем, что не прожалась кнопка. У меня уже много раз такое было. Тогда я из машины, что ли, вылетал. Да, и на ходу я из машины вывалился. Из вертолета вот этот самый детектив Фарлим, он, мне кажется, тоже из-за этого бага вылетал. Надо какие-то ремни безопасности для вертолетов сделать. Просто когда что-то быстро надо написать, ты не обращаешь внимания на то, вылетела там табличка или нет, ты сразу жмешь Enter и начинаешь писать. А у меня первая буква была А. Или что-то такое, я не помню, что я там писать собирался. Ну, в общем, я нажал Enter, табличка не появилась для сообщений. Я F нажимаю и сразу вылетаю из вертолета. Вот так вот. Классно. Так, ну сейчас... Сейчас поменьше... проблем. Пока что. Пока ничего не теряется. Никакие пакеты. Когда пакеты не теряются, это хорошо. Неучтенка. Мне с неучтенкой что-то сделать надо. Через какую-нибудь фирму пропустить. Даже не знаю. Через какую. Мне штраф оплатить, мне доктору 20 тысяч надо отдать, как минимум. Ну сейчас, если все. Если все нормально пройдет, то расплатимся со всеми.
Hit like pool sticks, the way I cue shit. If this was 88, I would've signed a ruthless. 9-4, would've had them walking down death row. First is when the best go, haters what the rest do. Voice inside my head told me what them if they test you. So it's raging water season. That young but big is Larry Johnson. Leave your mama 30,000, everybody on until it's only God they seeing. Kittens off, but in they songs be trapping. Ой, блин. Так все хорошо было. Так все хорошо начиналось. Блин, ну слежка с вертолета, это, конечно, всегда проблемная заметка. Мне еще гипс. Мне так ездить нельзя, но я аккуратненько сейчас попробую добраться. Мен посты один, что ли, в чате остался? До ранчо доеду, чекну состояние стрэма. Y'all know y'all can't forget these classics. True pioneers at work right here, putting the West Coast on the map. Well, the West Coast was already on the map. Я надеюсь, они нормально все сделают. Привет, Фейсбуксы. To break off some of that conscious daughters. Let's roll deep with it, y'all. Let's go. 10:35 on a Saturday night. The mom is rolling deep. Pitch switches. The shit is all right. Me and my homies just teeth cat. A special one. We do it in the summer in Oaktown. It's simply fun. The episode and the flow is I run it down. So you ask you how it sounds. So you see I grew a little in 92. And now it's 93. You see it's lower than most. Getting paid while them other hoes fade. Cause they can't come close. I'm on some new and who got it. When the rhyme hit, you're not to fuck with. The C before the MG, never friendly. Cause I never see the value when you getting close to me. And that's real, G. So check out the realism in words written. The kitten you're never hitting. Still shocking shit. And giving y'all a little more of that funky good ghetto sound. So don't sleep when I creep shit. I'm rolling deep. We rolling deeper. Yeah, we rolling deeper. You know we rolling deeper than most. Never. We rolling deeper. So bump it in your speakers. And let the daughters creep. Правда, ХЗ, что потом делать, если они все правильно сделают? Передние, да. Но у меня не сильно они затонированы. Я вообще не просил их тонировать. Меня вот копы могут остановить и штраф дать. Так, а сколько мне нужно копам выплатить? Две штуки вроде. Так, значит, 2000 копам, медикам за отсутствие страховки, еще 1003, наверное. Сейчас еще деньги так сразу не получишь с фарма. Постоянно нужно взаимодействовать со смурфами. Для этого нужно сначала оформить определенную сумму, потом ее перевести. Все сложно, короче. Stirring up.
Да. Так, а у меня? У меня, в принципе, есть неучтенка. Если ее прогнать, там 20%. 4000 я потеряю. Это не так страшно. И в принципе с этой неучтенки могу раздать долги. Медику я, конечно, бы побольше заплатил. Он потому что продолжал слежку, он мне еще типа написал, когда мы в больнице были, что он проследил полностью всю дорогу. Так. Че это за тачки здесь стоят? Блин, через кого бы деньги прогнать, неучтенные? Сары, что ли, Так.
Блин, через кого деньги-то провернуть? Вообще никого в сети нет. Охрененно просто. Надо фирму свою создавать. А, в принципе, я через Франческо могу. Чё не все молчат? Так, что-то мне не нравится, что они все молчат. Походу там минус скрипт. Даже сейчас я нажимаю, не всегда срабатывает. Пристегнулся, да, но потом отстегнулся. Да блин, эти вертолеты. Там реально надо, не знаю, как-то закрывать этот вертолет, чтобы из него выйти нельзя было в воздухе. Сколько уже случаев было, что люди выпадали. Так, пол одиннадцатого мне нужно приехать, штраф оплатить. Пол одиннадцатого я уже не успею, но это ладно. Сейчас ничего скажу, в больнице был. Thank you.
почему Луиджи-то не пишет? Мне кажется, там все минус все. Вы просто мне не говорите. Лучше б я просто на скале той посидел. Ничего бы не изменилось, я бы только не умер. Ну, точнее, не попал в больницу, и сейчас мог бы хотя бы помочь чем-то. Так, сначала в больницу. Нет, в больницу надо ехать, когда я уже деньги получу. Надо сначала тогда штраф заплатить. Блин, мне гипс должны снять. С этим гипсом ходить не могу, ездить еле-еле могу. Боже. Почему все через жопу вечно? Надо было сделать... Одно действие, я и то не смог его сделать нормально. Лучше б на машине следил. Потому что это я, да, руинер. Года. Кого теперь деньги переводить? Непонятно. Джейкоб Дэвис, Феллини, Франческо. Так, этого нет. Мика. Мика Бабл плюс ХС. Или стоп, кто владелец? А, Мика Коллинс, она поменяла паспорт.
Я, кстати, так и хотел, да. Сидеть, чтобы разговаривать типа через других людей, через доверенное лицо. Но, блин, это надо было быть тогда доном, а не консильери. Так, сейчас я приду. Сэр, с вами все в порядке? Сэр. Сэр, с вами все в порядке? Сэр, меня слышно? Сэр, вы меня слышите? Сэр. Да, сэр. Вы меня слышите? Бонжорно, да, слышу вас, слышно. Да вам плохо? Вам плохо? Нет, Нет? нет, я только из больницы просто. У меня гипс. Понял. А что стряслось? Я помощник губернатора, диктом. Вы по какому-то вопросу, собственно говоря? Жи. Подождите, губернатора? Пройдемте, пройдемте. Мне нужно Помощник обналичить губернатора. средства некоторые. Обналичить. В каком плане обналичить? Ну, то есть неучтенные деньги там. Все понял. Вы понимаете. Да, я прекрасно понимаю вас. И вы хотите это через губернатора сделать, правильно? Нет, сейчас уже едет один человек. Я не знаю, может быть, он вас послал, конечно. Нет, я обналичиванием денег не занимаюсь. Это занимается, скорее всего, руководитель фирмы непосредственно, в Бене, которой вы Бене, хотите обналичить как деньги. раз вот один из руководителей сейчас едет в мэрию. Так, ну что ж, давайте присядьте, что вы стоите, тем более у вас. На, грация, Могу сеньор. помочь вам, если надо. Да, нет, не стоит, я здесь вот Присаживайтесь присяду. на диванчик, на диванчик, присаживайтесь на диванчик. Ну что там? У нас диванчик хорошенький. Присаживайтесь. Здесь недавно ремонт был сделан. Вам Грация. чай, может быть, кофе? Нет, я не хочу пить. Как Что что? ж так? Вы, значит, заместитель губернатора. Помощник губернатора. Пока на него Бене. заместителей вообще не назначали. Помогаю, скажем так, во всех делах. Непосредственно. Я Понимаю, просто бывший понимаю. налоговый инспектор. Вот, да, и, скажем так, в связи с тем, что добавили очень много налогов, и поэтому, ну, которые уже, знаете, более автоматизированы. Поэтому, скажем так, меня сняли с должности и переместили. То есть вы должны были быть у нас налоговым инспектором. Да.
Это можно даже, наверное, сказать как повышение. Ну, по крайней мере, мне сегодня так мисс Морган сказала. Ну, это хорошо. У нас с губернатором нормальные, так сказать, отношения. Особенно с предыдущим. Мы были неплохими друзьями. Так что, я думаю, сработаемся и с вами, сеньор. Да, да, я думаю, всегда сработаться можно. По-любому, с любым человеком. Главное найти общий компромисс в решении той или иной проблемы. Сеньор, вы не поможете мне поднять сумку с деньгами наверх? А, не вопрос, давайте. Бене, бене. Сеньора. Здравствуйте. Бонжур. Да, кто вы мне писали? Вот, да, я вам писал. Сейчас я поднимусь, мне нужно забрать деньги из машины. Да, хорошо, я буду там ждать, да. Представляете, теперь государство будет это оплачивать, представляете? Вот. Да. Постоянно таких водителей вижу, отличных. Да, да. Ну, денег много. Здравствуйте, мисс Морган. Да, добрый день. Здравствуйте, что с вами случилось? Да, все в порядке. Все хорошо. Ты будешь сегодня работать? Сейчас я мистеру побогу, он меня попросил, и мы как раз вместе с ним поднимемся. Окей. Жду наверху. Да? Так, а где у меня деньги-то вообще? А, они у меня были в инвентаре. Да, пойдемте. Я, мне придется заставить вас подождать минут 5, у меня срочный вызов, медиков требуют, мне нужно отъехать. Бене, бене. Бегом, бегом, Дэн. Грация, милый сеньор. Спасибо. Ладно, я пока отдохну здесь. Да, да. А, хорошо. Чё? Купер с неграми что-то ходит. Там еще что-то Тимати ходит вместе с ними. Ой, непонятно, что происходит.
Жаль, Джон пропал. Он должен был... Ну, по крайней мере, мы с ним должны были всякой фигней заниматься по его бизнесу, там и прочим дерьмом. Но он куда-то исчез. Так, как там у нас дела со стримом? Не, пакеты все равно теряются, но гораздо меньше. Всего 2,5%. Видимо, это было связано с сервером. И сервер Амстердама тоже загружен. Там, кстати, наверное, можно как-то чекнуть состояние всех серверов Твича. По крайней мере, у многих есть такие типа сайты со статусом серверов всех. Не знаю уж, как у Твича. Гомиши, наверное, сейчас минус жопа, я его понимаю, но все равно приехать по РП не могу. Как бы он этого не хотел. Что ему сказать. Что за номера левые, я не пойму. Шестьдесят шесть, семьдесят четыре, 541, 66. Это Дэвис мне пишет, что ли? Да, это Дэвис. Так стоп, у меня же есть его номер, почему он не отображается? А, ну я его, естественно, неправильно записал.
хорошо сказать. Так, а где же? А, вот джентльмены. Сеньор. Мы с Шоном обсуждали какие-то проценты по поводу вот этих сделок? Нет. Я не помню, честно говоря. Хорошо, я поняла. Это небольшая сумма, к сожалению, пока что. Да. Хорошо, давайте. Тогда для первой сделки, думаю, 20% государственных и все. Грация, сеньора. Грация, милый сеньора. Я с вами тогда... Не могу не спросить, а почему вы хромаете? Что случилось? Да, у меня гипс упал сегодня. Понятно, понятно. Сейчас как раз поеду в больницу. Да, там есть врачи как раз. Ну что ж, бона нотте. Большое спасибо за помощь. Всего хорошего. Выздоравливайте. Это не мэр. Это Мика Бабл. Она доктор, врач. Чё-то много людей со мной встретиться хотят. У нее, походу, телохранитель появился. Это тот чел в кепке и бронежилете. Да я, блин, и двигатель забыл выключить. Чё-то. Что там с Карло? В Нью-Йорке он. Я не знаю, что с Карло делать вообще. Я не представляю. Гомиш тоже ливнет на неделю. Если Гомиш ливнет и Карло не будет, типа, надо перенабирать мафию заново. Я тогда, наверное, уйду лучше в полицию и буду работать на мафию. Так, а где у меня есть четырехместная машина? Нет, не Костик. Будет новый перс. Не, ну я не знаю, а что мне делать на этом деде, если минус мафия. Конечно, могу херней продолжить страдать.
Посмотрим, короче, я еще не знаю. Какую больницу-то, лол? Так, через 20 минут, значит, в 11:10. Что я разогнался, забыл уже, что у меня... Гомиш, я рад, что ты справился. Ты про какую больницу ты хоть говорил? Нет, не нафармил еще ничего. Подождите возле машины, сеньор, сейчас я приду. А, сэр, тогда подождите меня, пожалуйста, приемная, я буквально 2 минуты. Бен. Спасибо. Сеньора. Вот как раз журналистка, которая тут ходит. Где она? Сеньора. Мутировал. Ясно. Кофейня Дежавю. Так, вы сначала пока там это... Прикидывайте, где эта кофейня находится. Я потому что не понимаю, о чем идет речь.
кофейне дежавю. А, ну да. Ой, почему мне везде заставляют ждать, господи? Это бот. Она вылетела, видимо. Так, у меня еще 14 минут. Давайте пройдем. Что вас не задержит? Да, сеньор, мне бы поскорее сюда. Простите, а то постоянно эти вызовы. Давайте я с вами пока еще расплачусь. Вы вспомнили, сколько там без страховки лечения стоит? А, да, 3000. Бен. Так, чтобы не забыть, секунду. Держите деньги. Угу. Я вам потом вышлю по почте. Ну, все, что нужно. Бене. Рэй? А, да нет, все, да, я да, сейчас да. Гипс сниму. Ну, хорошо, тогда. Вон у нас еще один там человек. Где? Посмотри сейчас его состояние. По натуре, да, что ли, тут ходила, прикидывалась ботом? Нога как, не болела у вас? Ну, ныло немного, я, правда, принимал обезболивающие. Так, все, сняли. А, теперь желательно вам с тросточкой походить немножечко. Да, понимаю. Ну, это так, на всякий случай. Все, можете вставать тогда. Хорошо, я тогда пойду. Вам еще обезболивающее нужно, нет? Да нет, наверное. Все тогда. Я вам сеньор. До свидания. Вон оно ты.
И где Франческо, сеньор? Он в палате находится в реанимации. Тогда придется его потом забрать, наверное. Черт, запить это. Сеньори, мне нужно самому приезжать спросить, что мой брат, вы не можете мне ни один ответить. Я его не нашел, вроде. Он находился в палате. Ну, значит, я пошел его искать, раз это не по силам никому из нас. Сеньор, вас подвести или нет? Мне сейчас нужно навстречу, возможно, потребуется прикрытие. Правда, у меня из прикрытия только кулаки, сеньор, некоторые проблемы там. Ой-ой-ой, сеньор. Бен, я думаю, оружие не потребуется, просто понаблюдать. Бен, только у меня небольшие травмы с рукой. Мы машину не могли бы открыть. Сейчас. Попробуйте еще раз. Си. По телефону, у меня еще телефон с собой нет, я еще не успел заехать. Возможно, придется повременить, наверное, с телефоном. Сейчас встреча через 8 минут, не надо опаздывать на нее. Бен. Сейчас приедем, поменяем машину. Я с вами. Бен. Возможно, у меня дома завалялся телефон. Это за нами. Все. Ну, да, понятно. Просто в закат уехал. Я не совсем понял, что произошло, но ладно. Может быть, заиграл его любимый трек, и он не смог остановиться. Черт, у светофора. Сколько может гореть красный цвет? Нет, сеньор, все. Расслабься, это трафик такой, что поделать. Вот цвет скорее за нами. Си, сеньор. Нет, опять нет. Опять мимо. Уже нет. Я не понимаю, сеньор. Я, к сожалению, тоже. За рулем Шугнайт сидит. Вполне возможно. Видите, пока из машины. Да, не сеньор. Чё они там ездят, я не понимаю. Кого они ищут? Не знаю. Но это явно они показывают уровень какой-то. Уровень поиска особо опасных преступников.
у которых сработала ложная сигнализация своих друзей. Ладно, надеюсь, они там пока поездят, расслабятся немного. Может, кого найдут. Да, посидите в машине просто, я пообщаюсь с человеком. Потом отправимся домой. Встанет сразу так, чтобы вы скорее всего сели за пассажирск, потому что либо мне просто надо будет выйти, я так понимаю. Нет, нет, потом можете поехать. Байна. Тогда я просто пересяду за руль. Бонжур, на сеньор. Добрый вечер. Добрый вечер, мистер Калеция. Давайте пройдем внутрь. Наши люди постоят возле автомобилей. Си. С вами что-то случилось? На, небольшая травма. Ничего серьезного. Да, я надеюсь. Там все будет в порядке. Хорошо, присаживайтесь. Да, мы с вами, к сожалению, не знакомы. Вы, видимо, общались с Карло Анчелотти, я так понимаю. Да, мы встретились при весьма забавных обстоятельствах, но сразу нашли общий язык. Мистер Анчелотти рассказал мне, что он крупный бизнесмен и владеет охранным предприятием. Я тоже рассказал ему свою историю о том, что я бизнесмен, бывший губернатор, который после двух сроков на губернаторском посту, уйдя в отставку, не может найти себе место, так сказать, в жизни. Когда ты добился всего, то вкус жизни теряется. Я понимаю, к чему вы клонитесь. Си. Не совсем, не думаю, мистер Калетти. Мы говорим о бизнесе и о том, что мистер Анчелотти хотел пригласить меня поиграть в гольф, но по его словам я понял, что он все-таки бизнесмен в первую очередь. И по опыту ведения переговоров с бизнесменами из других городов я знаю, что... Ну, мистер Калетти, давайте не будем вилять и ходить вокруг да около. Мы должны понимать, что крупный бизнес порой не совсем легальный, и чем я занимаюсь, так это помогаю людям, так сказать, вывести в свет темные деньги, которые были заработаны путями не такими, о которых стоит распространяться каждому встречному. А, Си, мы как раз вовремя, сеньор. Мистером Анчелотти, да, мы с мистером Анчелотти поняли друг друга, и я думаю, с вами мы тоже найдем общий язык, тем более я должен был вас предупредить обо мне. Си, ну он предупреждал, что у него должна состояться какая-то встреча, но он в подробности пока не вдавался, а потом уехал в Нью-Йорк, к сожалению. Так что, видимо, мне придется решать с вами вопросы пока. В любом случае, я полностью доверяю, точнее, Карло полностью доверял мне, а я ему, и с этим не будет никаких проблем, сеньор. Да, мистер Анчелотти, если у вас будет нужда именно Калетти, перевести сеньор крупные суммы в денег через третьи лица, чтобы они потом легально свои части ушли в казну города и уже ушли на нужды вашего бизнеса, охраны предприятия и так далее, то вы можете обращаться ко мне. Если речь идет о крупных суммах, то это делается не быстро, как минимум день, а то и два.
Насколько трудно, поэтому потребуется время. Ну, если мы говорим о суммах миллион и больше. Понимаю, понимаю. Нам вы с мистером Анчелотти договорились насчет процентов и прочего. С ним мы пока об этом не говорили, но стандартный процент за эти услуги составляет 20%. И мистер Калетти, насколько я понимаю, вы владеете охранным предприятием, которое является одним из крупнейших в городе, и я бы крайне рекомендовал вам не рассказывать о нашем разговоре никому вообще. Понимаете? Си, я вас понимаю. Да. То есть я как посредник буду помогать вам, а вы уже можете помогать всем остальным, кто захочет иметь дело с вами. И вашим людям я, естественно, не вправе сомневаться в ваших людях, но тем не менее, я бы попросил вас в дальнейших разговорах с ними просто упоминать, что мы вели обсуждение о участии в доле одного из моих легальных бизнесов, владения одним из баров, допустим. Си, сеньор, я понимаю, о чем вы. Я найду, что сказать. Если вы хотите работать именно с нами, то мы вас не подведем в этом вопросе. И что касается этих денег, когда вы сможете сделать первое, так сказать, обналичивание? Мне нужно время. Если вы хотите прямо сегодня начать, то сегодня, наверное, 30-40. Хорошо, тогда уже с завтрашнего дня мы можем начать сотрудничество. Бен. Значит, 20%. Да, мистер Колетти. А что касается еще каких-нибудь сторон вашего бизнеса. Вы занимаетесь какими-нибудь поставками, сеньор? Может быть, вам что-то еще интересно в этом плане? Я занимаюсь в основном финансовыми потоками и ресторанными предприятиями этого города. Лабене, лабене. Что ж, ладно. Хорошо, тогда наши номера телефонов у нас есть, и мы свяжемся друг с другом, когда нам нужна будет взаимопомощь и взаимовыгодное сотрудничество. Бен, сеньор. Что ж, может быть, тогда выпьем за, так сказать... Сейчас принесу. Не знаю, к сожалению, в этом кафе нет ничего подходящего, но ладно. За удачное сотрудничество, сеньор. Да, за долгосрочное сотрудничество. Си. Что ж, на этом, я думаю, все. Еще один... Не вопрос, а скорее предложение. Да, у меня есть знакомая с медицинским образованием, которая желает начать частную докторскую деятельность. И вы знаете, она умеет держать рот на замке и не будет распространяться о том, о пулевых ранениях или еще каких-то подобных проблемах. Это очень хорошо. Как ее можно найти? Давайте я вас представлю, потому что она сейчас ждет в машине. Ее зовут доктор Кэрол, и я думаю, она действительно может вам очень сильно помочь. Бен, мы как раз
искали подобного человека, потому что часто приходится, ну, я старый человек все-таки, сеньор, сами понимаете. А, доктор Кэрол, вы можете сейчас выйти? Да, да. Хорошо, доктор Кэрол, это мистер Калетти, это доктор Кэрол. Я уже рассказывал о том, что вы занимаетесь частной медицинской практикой, и если хотите, можете что-то более подробно рассказать. Да, что-то рассказывать. В общем, да. Я могу выезжать на ваши вызовы в любую точку штата, в любое время суток. Вы можете взять мой номер и обращаться ко мне. Все мы делаем по-тихому, без полицейских, без ничего. Я приехала, молча сделала свою работу и уехала. Никаких претензий ко мне, никаких к вам. Звучит как сказка, сеньор. Давайте, сеньора, давайте обменяемся тогда телефонами и, может быть, позже обговорим детали, если вы не против. Да, да. Вы готовы записать мой номер? Си. 404. 86-94. Доктор Кэрол. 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 Бена, сеньоры, я записал. Да, отлично. Теперь давайте я тоже запишу ваш номер, чтобы я знала, что это вы мне пишете. На секунду. 440 0120. Так. Как к вам обращаться? Пол. Можете обращаться ко мне как Пол. Хорошо, Пол. Я записала. Бен. Обращайтесь. Хорошо, мистер Калетти, тогда будем на связи. Си, если мне что-то потребуется, я вам напишу, и вы также. Не стесняйтесь что-нибудь попросить у меня. Хорошо, тогда приятного вечера. Бона нотта. Ну что, сеньор, все прошло гладко? Да, более чем. Так понимаю, у нас появились новые союзники? Да, в какой-то мере. Они захотели поделиться небольшой частью своего бизнеса, так сказать. Плюс у нас появился частный врач, который будет на нас работать. Частный врач, да, это действительно сильно, я бы сказал. Да, не знаю, будет ли она появляться в больнице или еще где-то, но в любом случае она нам пригодится. А что с Эль Греко? Эль Греко уже давно отошел от дел. Он теперь немного поменял образ жизни, так сказать. А Бенни? Ну и тем более, своими действиями я подставил этого человека. Я не хочу, чтобы он пострадал из-за нас. У нас должна быть еще одна встреча, но на нее мы поедем, наверное, все вместе. Си, сеньор. Посмотрите, у нас в шкафу там должен быть телефон. Бен.
Ну вот, а мы искали доктора все это время. А он нам сам к нам сам пришел. Ничего себе. Да, надо оплатить штраф. Надо. Я что-то еще хотел сделать, но уже не помню. По-моему, я что-то забыл сделать. Так, доку я деньги отдал, Гипс нет, смерть. А, сейчас с Луиджи встретимся. Ну, Пол, я понимаю, что ритм и диск не дают тебе покоя, и может все-таки мы обсудим дело. Ащи. Пойдемте куда-нибудь за дом. Там Франчи развалился на травке, ему довольно хреново. Забыл сверху упасть. Да нет, забыл наоборот. Я привел всех сюда, пообщаемся здесь. Франческо, как ты? Бонжурно. Бывалый лучший сеньор. Давайте на травке присядем, не хочу, чтобы мой брат куда-то особо... Как все прошло? Я смотрю, ну, довольно хреново. Сеньор, во-первых, когда вы дали указание, что они повернули к виноградникам, я не стал стоять на месте и сразу поехал по трассе, повернул там направо возле заправка и ждал, когда две машины и выйдут с виноградников. Но, к сожалению, я увидел только одну машину, это был вот эта красная машина с синей полоской, и я поехал за ними. Мне составило довольно много труда, я катался за ними где-то минут 40, чуть меньше. Мы сначала заехали с Энди Шорс и в один место, они постояли там минуты три. Потом они поехали в сторону Yellow Jack и возле бара постояли еще несколько минут. И потом я последовал за ними в то место, где мы берем лодку для наш бизнес. В этом месте я не стал за ними заезжать внутрь, потому что там одна маленькая узкая дорога и нет других машин. Это привлекло бы сильное их внимание. И мне пришлось дождаться с другой стороны, пока они не развернутся и не уедут оттуда. Ну и в итоге я проследовал до самых дом. Не знаю, видели они меня или нет, но они ни разу не психанули, не свернули никуда и ехали в довольно спокойном режиме. Потом я связался со всеми вами, собрал здесь. Мы решили ехать на двух машинах. Засели в засаду. Франчи и Марко расположились. Франчи расположился на второй этаже лодка, а Франчи и Марко где-то в сарае. А я стоял и ждал, когда они снова туда подъедут. Как только видел красную машину, я дал парням знать. Зажег свет своя машина и поехал за ними. На подъезде я видел, как гуляет с автоматом какой-то неизвестный мне человек. И валяется куча тел. Мне пришлось немножко оставить машину на трассе, добежать пешком. И кое-как я смог перестрелять этого человека. Меня даже не ранили. В итоге я подошел, там валялось 5 тел, 3 тела этих людей и Марко с Франчи. Марко с Франчи дотащил до машины. Этих ребят я всех раздел, разул. Забрал с них свои зубы, выбил молотком. Зубы, кстати, вот лежат в пакетике. Бен. И что было дальше? Вот пакетик, можете посмотреть на их зубы. Потом одну их машину я привязал туда всех людей на скотче. Одного положил в багажник, столкнул машину вниз в воду.
Потом одну из наших рентакар я тоже сохнул в воду. Предварительно стерев все эти отпечатки. И потом сел в наш минивэн, забрал парней и повез их. Правда, по дороге мне пришлось поменять машину. Я заехал сюда, сел на рентакар, чтобы минивэн не светился в городе. И на рентакар довез парней до больницы. Дальше вы их уже видели в больнице. Потом я вернулся сюда, достал минивэн, достал оттуда все пакеты с одеждой, проверил их на наличие каких-то предметов. Вы забрали самое важное у этих людей? Да, конечно, сеньор, я забрал. Они выдали мне 500 тысяч грязными, сеньор. Бене. Да, и потом я здесь еще устроил большой костер, сжег всех их одежды. Единственное, вот эти зубы, которые остались от них, вот можете с ними сделать все, что хотите, сеньоры. И мне большой вопрос, почему вы здесь не были, когда я приехал на минивэне, и кто-то должен был этим заниматься как можно быстрее. Я выпал из вертолета. Что... Ну, господи, сеньоры. Как и это могло повредил произойти? Ноги. Не знаю, что я знаете? Не пристегнулся. Упал в такие заросли, благо. О мой господи, то есть вы вообще не прикрывали нас сверху, да? Получается, если бы я случайно их там не заметил. Медик все сделал грамотно, он полностью отследил всю дорогу и уже был готов передать мне все как бы документы, которые он отснял и записал, но. Вы и так справились, я не стал у него требовать это. Может, теперь стоит убить доктора, потому что он единственный, кто все знает. Для чего? Он всего лишь была слежка. Да, хорошо. Надеюсь, он не видел, что произошло с этими людьми. Нет, он находился в больнице. Когда значит, деньги я готов отдать сейчас и... Единственное, что говорю, у нас парни получили сильные ранения. Пусть уж кто-то из них расскажет, что было до того момента, как я вернулся и доделал весь план операции. Ну, в общем... Что я, например, помню, я встаю с баржи, на которой лежал сам, и какая-то другая баржа подплывает сзади. Я хотел бы написать это, но не успел даже ничего сделать. В общем, я увидел тех парней и решил стрелять в них, а я думал, какой-то залетный рыбак. Но он расстрелял мне в спину. Последний черт. Да, прям так и было. В общем, как только поступила информация о том, что эти черти заезжают на мост, мы уже были наготове. Я об этом предупредил Франческо, как только они приехали. В этот момент, кстати, начала подплывать баржа. Я думал, Франческо слышал об этом. Вот, и я подумал, что эти люди как-то связаны. Как только машина остановилась, люди начали выходить. И так вышло то, что они под удачным углом находились ко мне, я всех расстрелял, но я услышал выстрел с баржи и понял, что, возможно, Франческо справился, но оказалось, что нет, и как раз таки прилетели ранения мне, я уже был без сознания. Повезло, что Луиджи был там вовремя, и им повезло так. Да, в общем, Луиджи два раза повезло, Луиджи полностью слил машину, Луиджи добил всех людей и вызволил вас двоих из этой жопы мира. Луиджи, не переживай. Но, с другой стороны, они не знали. Вы что, принципе, все справились хорошо с заданием и получите вознаграждение. Но для начала нам нужно разделаться с этими деньгами. Что касается этих денег, теперь, видимо, ответственность за весь грязный оборот лежит на мне. Так что... Придется как-то это все реализовывать. Вы мне писали насчет прикрытия в какой-то встрече. Это что вообще? Сегодня была встреча, ну, буквально минут 10-15 назад, на которой у нас неожиданно появился, так сказать, личный врач, который готов нам помогать в случае чего, без всяких вопросов и прочего. И кроме того... Он мы обсудили. Сказал, приложить свои услуги. Ну, человек нам помог, с которым я сегодня познакомился. Правда, с этим человеком должен был разговаривать Карло, но получилось так, что я с ним сегодня встречался.
Это очень серьезный. Насчет того, где Карло пропадает целые недели, возможно, мне тоже стоит вернуться в Италию на какое-то время. Я, наверное, уеду на неделю, может быть, даже сегодня. Еще бэн, посмотрим. Ты говорил, мама звонила. Да, звонила мама. Не знаю, Франч, я думаю, что я смогу справиться, в принципе, сам, наверное. Потом с тобой обсудим. Я не хочу при всех выносить семейные проблемы. Бен, Луиджи, если это необходимо, можешь уехать в Италию. Но у нас тогда будет большая проблема с людьми в городе. Так что придется... У нас так последние несколько недель проблемы с людьми, сеньоры. Даже во время войны у нас было только трое. Ладно. Придется пока мне взять всю ответственность, которая была раньше на Карла, на себя. Во всяком случае, нам придется чаще встречаться с теми людьми, с которыми я сегодня имел дело. Ну и этот доктор, надеюсь, она нам поможет в будущем. Вы сказали, она? Си. Не стоит доверять женщине, мне кажется, хотя это ваше решение. Кстати, господа, мне ее предоставил тот человек. Что я, в общем, сегодня не хотел вам рассказать, но у нас было слишком много дел. В общем, вчера я целый день разгребал свои дела, связанные с частным детективом, вот, и так вышло, что я встретил одного бомжа, который рассказал мне очень много полезной информации. Он рассказал про какого-то... В общем, вся суть сводится к тому, что он рассказал про человека, который уничтожил наших свиней. Рассказал про какого-то лысого мужика. Какой-то лысый мужик, который в ожогах, и он хочет, и он мстит нам за что-то. Полы. Есть какие-то догадки, Франчи? Стас Борецкий. Да, наверное, это Стас Борецкий. Лысый мужик в ожогах. Лысый мужик. Я помню только одного лысого мужика, это тот байкер, которого мы пытали. Вот, по-моему, речь как раз таки о нем идет. Я тоже думал, что он взорвался в машине. Возможно, он как-то выжил. Но если он обгорел. Судя по всему. Видимо, раз вы взорвали, значит, не остались ожоги, значит, это он. Кому еще трогать наших свиней? Придется найти. Да, придется его вам поискать. Доделать наше дело. И еще информация. В общем, бомж рассказал то, что этот же человек и журналист хотят подставить. Точнее, как подставить, хотят шантажировать мэра за то, что они у него нашли на столе кокаин. Это как бы нас касается. Не знаю, откуда у мэра кокаин на столе. Стоп, а кто его обнаружил? Скорее всего, бомж, либо тот самый лысый, стоит у них узнать. Тогда нам придется. Да, быстро надо устранять. Может быть, он его и подкинул, господи. По поводу бомжа, я ему заплатил деньги, чтобы он удалил все данные и не шантажировал. По поводу лысого, я думаю, мы с ним разберемся сами. А журналистам, он говорил, что ему нужна помощь в одном деле, ему не хватает полномочий. Скорее всего, у него просто нехватка доказательств, поэтому стоит только поработать с этими двумя, ну, по крайней мере, с лысым уж точно. Марк, а ты спросил у этого бомжа, где он последний раз видел того байкера лысого? Я скажу больше. Это тот лысый и его телохранитель, так что они, по всей видимости, часто общаются и все такое. Ну и он не сообщил его телохранителю бомжа. Значит, надо установить слежку за бомжом и смотреть, с кем он общается. Как только появится лысый, надо подъезжать. Ну или не подъезжать, сообщать и забирать этот лысый с собой как-то. Да, Пеп очень дает тебе привет. Пау-пау. Бомж, не знаю, по-моему, просто сказать, достаточно, что есть дело к какому-то челику. Не знаю, бомж наивный, понимаете, он не на чьей стороне, он просто хочет зарабатывать. Короче, смотри, нужно делать так, что два человека катаются, хотя бы два катаются в минивэн, и один сидит сзади с автоматом. А третий пасет бомж. Как только бомж видит лысый, этот третий сообщает первому,
первым двум те подъезжают, равняется с их машины, открывается задние двери и пару выстрелов, минус бомж, минус лысый. Да, лысый, ты сложно все думаешь, все намного проще, бомжу просто деньги нужны, можем и заплатить, чтобы он устроил нам встречу и все. Хорошо, все равно... Зачем платить? Пули все равно стоят дешевле. Ну так нам сложно выйти. Господа, я надеюсь, могу вам доверить это дело пока, если вы хотите за этим заняться прямо сейчас, но у меня сейчас еще одна важная встреча намечается. Си, сеньор, у меня тоже есть некоторые дела, связанные с агентством. Но... Возможно, на встрече потребуется прикрытие какое-то. Я не знаю... Человека, который хочет со мной встретиться. Вам деньги и занимайтесь чем хотите, сеньоры. Я сделал максимум сегодня. Бен. Кстати, не трогайте бомжа, он полезной информацией владеет. Марко, вооружись тогда чем-нибудь. Сейчас поедем навстречу. Франческо, если ты в состоянии, ты тоже... Я могу вести больше особо. Опять не могу, мне левая рука... Я не мел. К сожалению, я так и не купил тут машину. Давайте кому-то из вас отдам, они вы все время шевелитесь и тусите вместе. Спокойно. Франчи, отойди, пожалуйста, от меня. Бен. Значит, дальше какое твое обмундирование было, помнишь? Гузин Томпсон и пистолеты 2000. Есть пистолет микро СМГ какой-то, есть пистолет 50. Не, 50 калибра, да. 50 калибр. Сколько было патронов? 170, как-то так. Потому что я да оружие. Сейчас этим занимаюсь, подожди, можешь не отойти от меня, я не хочу передавать по очереди, пожалуйста. Был Томпсон один и сколько патронов? 120 и 2000. Ну 2000 ушли на аренду автомобиля, уж извини. Ладно, не важно. Что с тобой, что Томпсон 90 патронов, пистолет 36. Можешь не тараторить, как я по очереди выдаю. Томпсон 90 патронов. Си. Пистолет 36. Пистолет 36. Блин, может не дежавю с ним встречаться. Где кто там вообще интересно? По поводу денег, что-то в районе 10 тысяч. Я ж тебе дал 10 тысяч или еще 10. Си. Да, там было 20 с чем, 21 тысяча вроде как. 21. Я сейчас приеду с отличной машиной. Одну тысячу я себе взял на аренду машину. Бен и Бен. Окей. Многовато отдал, достаточно было 10. Не пойму тебя, о чем ты говоришь? Я же тебе ты сказал, я тебе уже отдал 10, ты говоришь, всё, нет, расслабься. Еще 10 надо. Да, это мне даешь 20 почему-то. Я тебе говорю, я тебе уже отдавал 10, ты говоришь, да, надо еще 10. Я тебе даю еще 10, ты говоришь, много. Кто из нас расслабляет? Ты дал мне не еще 10, ты дал все, мне еще 20. Я не хочу больше слышать про 10-20. Марк, ты готов? Си. Бен, тогда поехали. Так, для начала нам придется заехать еще в полицейский участок, там штрафы какие-то нужно оплачивать. Черт. Секунду. Как вам удалось, сеньор? Не знаю, сейчас разберемся. Ну, постой пока около той машины, я эту в гараж поставлю.
А, сеньоры. Ащи. Если у вас опять что-то не будет получаться, конечно, можете позвонить мне или просто сказать как-то, возможно, я услышу. Бен. Если я у вас есть... Я немножко отдохнул. Да, отдохни, Луиджи. Завтра у нас будет встреча, на которой уже мы решим вопрос с этими грязными деньгами, и все получат, так сказать, долю. Да, хорошо, сеньори. Бене. Что, сеньор, вы разобрались? Все. Теперь должно быть все в порядке. Так, а что нас ждет сейчас впереди? Ну, кроме сумасшедшего Франческо. Ну, это Франческо там? Си. Франческо. Си. Какая моя машина? Господи, откуда ты деньги берешь? Я понять не могу. А вы откуда? Машина хороша. Ладно. Давай теперь. У тебя есть при себе оружие? Бен, есть за нами. Так, а что за встреча опасная? Я не знаю, какой-то человек написал, что ему нужно с нами встретиться. Якобы для серьезного разговора. Номер неизвестен, поэтому там может быть кто угодно. Ну хорошо, если вы первые три цифры сказали, может быть я знаю, кто это. Сейчас попробую. 196. Ну, сеньор, у меня нет таких людей в записной книжке. Ну вот, это и странно. Снова в том же месте. Всем придется пока там. К тому же место довольно удачное для таких встреч. Да, отличное кофейня. Бастардо. Конченый. А, ну что, они как ездят, я не понимаю. Что взять с этих америкос? Все. Я могу первый разведчик ходить в местность.
Проверь пока. Я правда думаю, они еще не приехали. Франческо, боюсь спросить, сколько стоит эта машина? Ну, когда были поставки из Италии, довольно дешево брал. Точнее, а сейчас? Сейчас дорого теперь. Даже не знаю, наверное, 1700. Господи. Надеюсь, ты ее не за 700 взял? Конечно нет, я же говорю, когда через друзей поставили. Блин. Все чисто, господа. Что ж, придется подождать. Да. Кто бы там мог быть, интересно? Не знаю, не имею ни малейшего понятия. Почему-то есть мысль, что тот самый лысый, но он что, дикхед? Очень сомневаюсь. Хотя, если это он, то будет забавно. О чем он захочет поговорить, интересно? О новой пати свиней? Может быть. У вас при себе есть оружие, я надеюсь. Марко. У тебя есть при себе оружие? Си, я думал, вы заметили. Блин. Как я его достал, показал. Нет, я не обратил внимания. Может кто-то из нигеров или... Нет, байкер навряд ли. Может кто-то реально из нигеров? Может быть, но... Телефоны негров у меня есть. Я бы понял, кто мне пишет. Странно. Такое-то ощущение. Ну, возможно, кто-то дружелюбный, но... Возможно, как-то связано с адвокатурой, с вашей. Чтобы не пугать их. Сеньор, я мог бы стать внутри, хотя нет, лучше останусь с вами. Они едут. 116. Именно они, или вы просто оговорились? Ну, мне написали, что едут. Ага, даже так. Интересненько, интересненько. Блять, только меня.
Я смотрю, партнеры какие-то не торопятся особо на встречу. Ну, может быть, это и не партнеры, а кто-то хочет опять помощи попросить у нас. Надеюсь, что помощи. Но место явно не подходит для разборок. Не думаю, что это кто-то из противников. Кокса профита маловато. Не, ну ивент как бы час, и у тебя 500 тысяч. Это нормально. А я вчера фармил 2,5 часа, и за это время я нафармил только 150 тысяч. На завтра, потому что мы уже все иссякли. И не совсем помню, чтобы разбираться с этим куском. Но если кто-то встретит его, надо за ним проследить, я думаю. Следить, я полагаю, я думал, что мы должны были его просто повязать, сразу вести на ранч. Общаться совсем в другой форме. Если на то будет как бы момент, вдруг он будет в каком-нибудь месте наживленном, людном, так сказать. Ну да, понимаю. Если же момент подвернется, то естественно его лучше сразу на ранчо вести, без разговоров. Если он решил еще и нам мстить, непонятно за что. Он ведь все-таки выжил. А подставили его как раз его друзья, а не мы. Ну, он почему-то думает, что, видимо, его... Спокойной ночи, Нянпас. Вы искали, что его взорвали? А, Сион в машине находился в момент взрыва. По крайней мере, мне так казалось. Но... И прям намеренно взорвали его, или это случайность какая-то? В меня попали в плечо, и в руках я держал как раз детонатор, и случайно из мышцы, видимо, сократились, я не знаю, как так вышел, но он взорвался. Видимо, да, он не стал разбираться, он теперь видит нас врага. Ну что ж, это его выбор, как бы. Так, человек сообщает, что он уже подъехал, но я его не вижу почему-то. Это точно то место? Си. Возможно, он куда-то не туда приехал. Видимо, он ошибся адресом. Он что сказал? Нет, попросил скинуть еще раз метку. Понятно. Что касается этого байкера, не знаю. Может быть, это и не он, конечно. Мало ли в городе лысых сумасшедших. Но под описание он подходит, конечно. Я, правда, не знаю, да. Как он выжил. И почему его байкеры не забрали к себе. Они ведь могли его убить так. Прямо там. А этот байкер — это их человек? Может быть, он просто попал
местную клинику, то есть он потерял сознание, и как бы так. Его подобрали местные врачи. Может быть. Парамедик, точнее. Но с другой стороны, действительно, просто некому мстить нам. Кроме этого человека, скорее всего, мы же врачи. Да, у меня не тоже. Набрали новых врагов. У меня тоже есть подозрение только на этого человека. Даже когда я узнал о том, что наши свиньи убиты, я правда не думал об этом. Байкере я даже забыл про него. Потому что я считал, что он мертв. Это интересно. Бонжорно, сеньора. В общем-то, я новый президент байкерского клуба. Бен, давайте пройдем с вами. Обсудим то, что вы хотели. Марк, останься пока здесь. Бен. There's something deeply noble about growing your own vegetables. Forestville. Присаживайтесь, сеньор. Можешь ему метро отправить? Комната это не палатка. Чего? Можешь ему метро отправить, у меня какие-то неполадки. Да. Сеньор. Так, все, бас, иди, мы поговорим. I'm a birth American and a spiritual Brazilian. В общем-то, у нас к вам деловое предложение. Мы хотим серьезно с вами работать. Интересно. Нас интересует отмывка денег. То есть у вас возникли проблемы с чем-то таким? У нас скопилась довольно-таки приличная сумма, а деть нам ее некуда. Понимаю. И вас, эта сумма будет скапливаться и скапливаться, то есть указывая, как мы хотим. Что ж, да, вы пришли прямо по адресу, сеньор. Я готов начать с вами сотрудничество, даже несмотря на то, что, видимо, вы уже новый байкерский клуб, или я не знаю, у вас там новые люди, но со старым байкерским клубом у нас были некоторые проблемы, так сказать, даже мягко говоря. Но, надеюсь, вы будете вести дела более деловым путем. И что касается... Я сегодня собрал свои вещи и покинул город. А дела мы будем вести по-своему. Бен, надеюсь на это. Что ж, очень жаль, что вас, сеньор, не было на встрече трех семей, так сказать. Даже четырех в каком-то смысле. Где мы обсуждали разделение города, но в будущем я посвящу вас в эту ситуацию. Весь север по-прежнему принадлежит вам, вы, наверное, об этом знаете. Юг города принадлежит нашим черным братьям. Некоторые части города, о которых я вам могу сказать, если вы их не знаете, принадлежат нам, и если мы будем сотрудничать между собой, не нарушая границ,
то мы сможем сработаться с вами, сеньор. Что значит не нарушая границ? В том смысле, не вести какие-то грязные дела на территории других групп. Если вы, к примеру, приезжаете в гетто и начинаете устраивать там свои порядки, то знаете, что в ответ вам может что-то прилететь, так сказать. Еще бы. Нет, это все понятно. Бен, что касается денег... На самом деле другое, да. Что касается денег... Именно процент. Процент, в общем, процент будет составлять 25. 5% мы берем себе, 20 забирается другое, так сказать, другая группировка, о которой вам пока еще знать не нужно, но в будущем, возможно, вы что-то такое узнаете. Так что придется работать нам с вами так. Пока 5% мы будем забирать себе. То есть ты хочешь сказать, что со 100 тысяч мы будем получать только 75, правильно? Си. Мы тоже так работаем. Приходится с этим мириться. В будущем, если дела пойдут в гору, то сможем пересмотреть эти проценты, сеньор. Ну, это на самом деле не очень, да, приятный процент. И то, что я доля ваша составляет 5%, с трудом верится, да. А тот человек, который получает 20%, ну, это какой-то охеревший у вас. Ну, это единственный путь, через который вы можете, так сказать, если, отмыть эти деньги. Если действительно никаких вариантов нет, потому что я хочу настоять на 20%. Тогда мы не будем забирать себе ничего, сеньор. Мы сможем с вами сработаться в будущем, если вы сможете нам что-то предоставить взамен. Мы пересмотрим процент, и процент будет взимать только та группа, которая непосредственно занимается этим всем. Я понял, но дай бог, дай бог. А, вопрос еще такой. Кто у вас с оружием? Вопрос с оружием, наверное, придется обсудить в несколько другой обстановке. Но если вас что-то конкретно интересует, я могу выслушать. Нет, я думал, наоборот, может быть, вас интересует. Си, да, я бы хотел с вами устроить небольшую сделку, но, наверное, придется с вами чуть позже об этом поговорить. Давайте, к примеру, завтра. Вы ведь сегодня хотите передать мне деньги? Ну, если только чуть позже. Бен, тогда это будет занимать примерно день. Но в лучшем случае мы сможем перегонять, точнее обналичивать деньги в тот же день, но через какое-то время. Это занимает не минуту, так скажем, а приличное количество времени, так что вам придется подождать, как и нам. Да мы никуда не дорвем. Бен, обращаться сможете в любое время, но суммы, начиная от миллиона, они уже как раз меньше дня не получится за день управиться, поэтому придется подождать 24 часа. Суммы до миллиона сможем решать в течение дня, я думаю. Ну, я сейчас ребятам с вами маякну, я думаю, в течение получаса мы подготовим сумму. Но там на самом деле небольшая сумма. Порядка, может быть, 300 тысяч, но она нам сейчас жизненно необходима, нужна, потому что... Бен, еще... Еще, сеньор, такой момент небольшой. К сожалению, я пока не знаю, в каком виде будут приходить эти деньги, потому что буквально сегодня произошла встреча с одним очень влиятельным человеком. И, так скажем, мы пока не в курсе,
в каком состоянии будут приходить эти деньги. Либо это будет наличка, либо неучтенные деньги, которые будет придется еще прогонять через какие-то фирмы. Поэтому... Да, нам тоже это не нравится, и постараемся уладить это все. Если мы всеми силами постараемся, как бы, дать понять, что это все выглядит не очень правильно. Мы тоже понимаем, что 20% плюс еще государству какую-то монету отстегнуть, и мы остаемся ни с чем. Как и вы, как и все остальные. Мы вас поддержим безоговорочно. Бене, сеньор. Ну и завтра мы, собственно, узнаем, в каком виде придут нам эти деньги. Вы говорите о 300 тысячах, получается. Как к тебе обращаться? Да. Можете звать меня Пол, сеньор. Ко мне можешь обращаться, Шиза. Шиза? Еще вопросик. Шиза, да. Бен. Вопросик по поводу старых байкеров. Что-нибудь слышали о них последние буквально? У нас с ними возникла, не знаю, как это назвать, довольно серьезный конфликт, который мы улаживали на протяжении прошлой недели. Ну и в итоге вроде бы пришли к какому-то компромиссу. Каждый из нас потерял достаточно много крови и прочего. Ну, обе стороны серьезно пострадали, и... Мы пришли к какому-то перемирию. Ну а теперь они куда-то пропали, сеньор, я не знаю. В общем-то, я немножко другое спросил, но, тем не менее, брататься с нигерами мы не собираем. Арийца белого поддержим, так сказать. И что вы имеете в виду, когда спрашивали меня на байкерах? Я имел в виду то, что буквально вот 1-2 месяца, недавнее время, вы кого-то видели из них? Из старых байкеров никого. Я их не встречал уже порядка 3-4 дней, сеньор. Или лет, если хорошо. Вам угодно. Так, ну в общем-то... Тогда, Си, если мы с вами договорились, напишите, когда будут готовы деньги, и я отправлю вам метку, куда их привезти. Добро. Я извиняюсь еще раз. Как вас записать? Пол. Пол. Все. Всего доброго. Буду ждать от вас звонка, сеньор. Вон, вот. Это дело мы сейчас сделаем, правильно? Си, если вы хотите и успеете собрать деньги в течение какого-то времени, я на связи. Сеньор, вы могли бы спросить про того самого лысого? На, Си, сеньор, пока не забыл. Вы не видели, не знаете такого байкера? Не знаю, как бы вам его описать. Он лысый, с усами вроде бы. У него еще тело такое обгоревшее. Не видели его, не встречали? Нет, первый раз слышу. Но нам Бен. Тоже интересно, что это за байкер. Если он байкер, как в смысле, на чопе гоняет? Ну, он так получается бывший байкер. Во всяком случае, когда мы его встречали, он так сказал. Что вам от него нужно? Просто... Что мы получим? Ну, можем обсудить это потом, если вы его встретите. В общем-то, он вам нужен, правильно я понял? Си. Байкер с обгоревшим телом. Да, можете сделать вид, что вам нужен новый
сотрудник, не знаю, кандидат, и как бы... Да, если вам интересно, роде... я позже вам могу рассказать его историю. Да, поподробнее потом. Очередные проблемы. И еще раз откройте. Да. Блин, сеньор. Ну ничего, они как обычно мимо нас покатаются, может кого-нибудь в этот раз найдут. Вон, мне кажется, они в этот раз Франческо найдут. Франческо, ты слышишь? Франческо. Франческо. Поехали на ранчо. Сеньор, вы бы хоть стекла опускали, так слышнее лучше. Слышно лучше, точнее. Бене, бене. Байкеры хотят сотрудничать, это неудивительно. У них скопилось много денег, которые... Они не знают, куда их деть. Это, так сказать, грязные деньги, да. Поэтому они готовы пойти на все, чтобы сделать их легальными. Я так понимаю, все завязано на мафии, да? Одну идею. Я надеюсь, Франческо предоставит нам еще услуги своей фирмы, так сказать, которую он открыл. Но нам придется открыть еще что-нибудь покрупнее, потому что если мы будем проворачивать крупные суммы, то одной фирмой здесь не отделаешься. Возможно, я в ближайшее время постараюсь зарегистрировать свою фирму. Если все-таки удастся создать агентство сыскное. Будет отлично. Я тоже собираюсь открыть кое-какую фирму, связанную с адвокатской деятельностью. Но я думаю, нам трех вполне хватит. Это получается 1-1.5 миллиона, да? Си. Но если с нами захотят сотрудничать еще другие группировки, например, негры захотят через нас что-то отмывать, то придется побольше фирм иметь. Но их же можно расширить, я так понимаю. Си, вы просто делаете взнос капитала, и у вас расширяется. Ну и отлично. Вроде как-то так работает. Что ж, Франческо. Так. О чем это я хотел сказать? А, что да. С этими... байкеры. Народами. Байкеры. Они хотят сотрудничать с нами, потому что обнаружили неожиданно для себя... Да. Довольно крупную сумму грязных денег, которые не знают, куда деть. Это вот. Значит? Но это значит, что они у нас, так сказать, в кармане. Ну и... Да, где этот шприц? Чё-то я шприца там не видел. А, у них новый клуб, так сказать. Я даже не знаю... Старые байкеры куда-то уехали. Может быть, расстроились, что так все вышло после войны. И вместо них в город приехали вот эти люди. Они ведут себя более мягко. А может быть, прикидываются. В любом случае, они хотят прямо сейчас передать нам некоторую сумму, около 300 тысяч долларов грязными деньгами, поэтому уже завтра нам нужно их отмыть. А вам сказали, как это делать сверху вообще? Или там сеньор Карлос? Си. Или кто Си. Вообще этим должен заниматься? Да, этим заниматься буду как раз я, через одного человека. К сожалению, этот человек хочет остаться полностью
в секрете, так сказать. Чтобы о нем знало минимальное число людей. Надеюсь, он надежный. Да, я тоже надеюсь. Но проблема в процентах, она существует. К примеру, по-прежнему они хотят брать, этот человек хочет брать 20% себе за услуги. И будет выдавать деньги, видимо, неучтенкой. Но уже ее придется как-то прогонять через фирмы. Но у тебя, Франческо, ведь есть фирмы? Синий открыл недавно. Бен. Так, для галочки. Я даже не знаю зачем. Но она пригодится, она очень пригодится, да. Если через нас будут промывать по миллиону в день, то нам потребуется много фирм. Хотя бы две или три, на всякий случай. Я с байкеров пока. С байкеров я пока. Хоть сейчас одолжить, что вы открыли. Ну, повременим пока с этим. Может быть, завтра. А сейчас я решил с байкеров пока брать 5%, чтобы они втянулись, так сказать, в дело. Не стал их пугать какими-то ошеломляющими процентами, потому что и так получается, что со 100 тысяч они будут получать 75, плюс им придется отмывать через какую-то фирму, и в итоге 50 тысяч – это смешно. Все действительно смешно, ха-ха, ха-ха. Да, так что... Кстати, раз мы теперь криптовалютой, так сказать, получаем деньги за товар, товар сам не повысился из-за этого. Вы не знаете? Я просто болел. Пока еще нет, к сожалению. Пока еще цены те же, но я думаю, спрос возрастет в ближайшее время. Хорошо, что я немножко отложил на жизнь. Си. Да, в общем, скоро мне напишут байкеры, нужно будет проехать. Возможно, потребуется всего лишь один человек, но если хотите, можем поехать все вместе. Так будет безопаснее. Но я не думаю, что они что-то выкинут. Такое странное. Бенно, сеньор. Я бы съездил за новым телефоном, а то те врачи так и не вернули мне его. А, Бенно, мы пока будем на ранчо. Я думаю, это... Да, Си, я быстро. Фу, там мерда. Да. В общем, я тогда пока поезжу к шефу, к мэру, надо разобраться с своим агентством. Си, мне тоже нужно съездить в полицейский участок, разобраться со штрафами, а то, возможно, меня уже там как особо опасного преступника разыскивают. Бен, сеньор. $500,000 нехило, но, блин, реально тут какие-то конские проценты, не знаю. Now you know that's a lie. These heads filled the verse and they were chewing on a pacifier. I'm not concerned with what my fans are consuming. I've been sober for 3 years and trippier than a eunuch's assuming. It's all about the tunes. You're listening to Worldwide FM. That's right. Local hero John Wayne, Black Magic, some classic Portishead with Numb out of Bristol in the UK, and Earl Sweatshirt Hive from the great album entitled Doris. Up next, it's emerging. It's a new talent. His name is Roman Gian Arthur with I-69. Yeah.
Так, я же записывал вроде. Стойкая Кэрол. Как его назвать-то? Не, с такими процентами сложно будет что-то делать, если нам не увеличат оплату хотя бы в два раза. Если 3000 будет приходить пакетика, ну плюс и у травы тоже должны увеличить в два раза хотя бы цену. Здесь еще можно что-то ловить. А так, допустим, сейчас за 2 часа фармится 140 тысяч, это в лучшем случае, с одного человека. Но даже если мы вчетвером будем фармить, это 500 тысяч, с 500 мы будем на четверых, а 320 тысяч в лучшем случае иметь. Это только мы. А байкеры вообще ничего иметь не будут. И негры тоже. Они как бы, я не знаю, будут получать просто какую-то мизерную часть. Что играть? Пойму, где мой West Coast? Франческо, мне сейчас нужно съездить в участок, а я скоро вернусь. С вами проехать на всякий случай. На, Бенни, можешь проехать. Может, вас на танке отвезти? Ладно, давай, проеду с тобой. Нет, придется повременить с участком, похоже. Поедем на двух машинах тогда, на встречу. Еще одну встречу. Чего? Все не заняты. Ну, давайте, я за вами. Trying to make, but I'm insane. So I would trip, nigga, cause I got a clip. For the 9 hanging on my motherfucking tooth. I saw my cousin pride hit the front with the motherfucking smoke. My bitch got the tech, but your ass in the zone. And it's all good to hurt ya. Niggas tryna know my ex 7K. So I think what you really keep running in the chain. A real good deal, dig, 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 dig,
Да, хотя бы сейчас начинается какой-то геймплей между группировками и грязные деньги и все такое, а Карла нет, Луиджи ливает. Как-то все печально получается. Надо Бабама хотя бы посадить на слот, но он сказал типа 15-го только сможет, если что, залететь. Бамбы, кстати, нормально на канцелярии посидеть, мне кажется. Зря мы в том месте вообще встречались с байкерами. Я правда не знал, что это байкеры. Хотя подозревал. Да я хочу на мафии катать, просто, блин. Я чё, один что ли тут буду катать на мафии? Надо людей набирать. Либо мафию полностью пересобирать как-то. Новых персонажей полностью создавать. Придется подождать, я им только сейчас скинул местоположение. Бен, я тогда в кустик сижу на минуточку. Бен. У нас должен быть Дон Карла, который сейчас бы тусил именно с остальными людьми группировки. А я бы просто решал вот эти всякие дела по сделкам и прочее. По переводу денег, по передаче этих денег. Вот так. Без Карла это сложно. А толку куратор... Ай, блядь. Сука. А толку кураторов звать в мафию, если они ушли из байкеров в итоге. Они не хотят на таких слотах сидеть. БСН вот сел на судью, к примеру. С понедельника будут суды. Светлана села, как видите, на доктора Кэрол. Савела, походу, тоже на какого-то... Ну, я так полагаю, что он на новом персонаже тоже залетит. Перламутров, вон, на негре уже бегает бородатым. Тут именно нужно просто набрать, как бы, людей, у которых онлайн стабильный. У нас так-то все норм, только нету Дона, а без Дона мафия ничего делать не может. Но она может как бы грабить всех, ездить, хуйней заниматься,
в этом нет смысла. Светланы нет, не куратор. Техниколор куратор. Но я не знаю, на ком он сейчас играет. Он тоже был на байкере. Кристина, они оба были на байкерах. Но байкеры теперь новые, и с ними опять надо взаимодействовать. Я уже не буду мошнить на то, что байкеры, типа, более мягкие. Тут как бы... Тут, я не знаю, вот у Перламутрова байкер был слишком ебанутый, к примеру. Ну, не то чтобы даже ебанутый, он был в правильной мере ебанутый, можно даже сказать, но нужно было уметь... Так как он лидер, нужно было уметь переключаться хотя бы на серьезный разговор более-менее. А в целом вообще насрать. У нас вот тогда диалог не пошел, и поэтому война началась. Ну там много факторов на самом деле сыграли. На то, что все через жопу пошло. Не только то, что Иван не согласился идти как бы на нормальный договор. Ну, посмотрим вот со следующей недели, какой у меня РП охренительное будет. Из меня адвокат хреновый. Я не юрист. Я вообще в юриспруденции не шарю ни грамма. Я бы вот хотел, чтобы... Вот у нас есть, допустим, медики, которые разбираются в медицине. Там, видимо, кто-то медицинский заканчивал. У нас есть вообще, вон, Денис, это МЧСник. Типа, вот это круто. То есть люди шарят в той роли, на которой играют. И с адвокатом, и судьей тоже так же надо. Ай, бля, куда они опять приехали? Я хочу в перспективе залететь в полицейский участок на мафиозном слоте. Ну, то есть на человека мафии. Было бы прикольно. Вон, кстати, этот МЧСник. Айвар, привет. Вот если бы юрист был, ну, какой-нибудь юрист на адвокате, там бы сразу намного качественнее было бы РП, я думаю. Ну, он хотя бы разбирался бы в вещах каких-то. Но при этом он бы очень сильно мог задушить весь полицейский участок. Тут тоже грань такая тонкая. В идеале сесть на какого-нибудь патрульного хайвей патруль на негра и на мотоцикле туда-сюда ездить и инфу сливать. Вообще просто 10 из 10. Привет, куда вышел? А, из вертолета вышел рано? Да, согласен. Если ты про это. Рановато вышел из вертолета.
Ну почему убивать? Просто ПРП невозможно найти копа, который бы прям работал на мафию. Ну, возможно, конечно, но, блин, там все упирается в Квенту. Легче прописать в Квенте, что не совсем хороший коп, мягко говоря. Все будет отлично. Деда тоже слезать не хочется. У деда может быть много РП интересного. Сеньор, уже темнеет. Перспективе. Клиент. Они едут. Я не знаю, сейчас нужно им сказать, чтобы они живее как бы все делали. Для мафии много чего можно у копов делать. Отследить человека какого-нибудь, информацию почекать из базы данных. Не знаю. Удалить какую-нибудь инфу из базы данных, если доступ есть. Да много чего можно придумать. Баны, сэр. Сеньор. Давайте договоримся, что это место в будущем будет для, так сказать, обмена деньгами. Добро. Бен, здесь довольно тихо, и постарайтесь приезжать вовремя, чтобы мы не ждали. Да что-то телефон без звука был, я не увидел, не услышал. Бен, 207 900. Хорошо. Что ж, завтра тогда завтра я вам сообщу, когда вы сможете забрать свою часть. Так вы же сказали то, что сумма до миллиона моментально прокручивается. Сейчас человек, к сожалению, уже не на связи, так сказать. Ладно, поэтому... значит, до завтра. Да. Бонна нотта, сеньор. Где мой, блядь, карандаш? Так. Ну, вроде все в порядке. Поехали обратно. See?
будет круто, если однажды копы нас как-нибудь отследят, или ФБР через вертолет нашу встречу охрененную по передаче грязных денег и прижмут. Вообще, за нами слежки не было установлено ни за кем. Из мафии там или еще кого-то. Я думал, что за нами будет ФБР вообще по канону следить без конца. Но ничего-то нет. Вот Splendid отличный лидер, он вообще круто очень заходит на роль Дона, мафии. И с ним РПшить приятно. Но, блин, его онлайн, он поражает воображение. Он, то есть, может 2 дня поиграть, потом его неделю нигде не найдешь. А может, в принципе, и неделю, к примеру, появляться в онлайне, но не часто. Сейчас у него там проект какой-то, так что я думаю, до конца месяца его не найти будет. Но он даже на стримы не заходит, потому что, видимо, времени нет. Так, осталось мне разобраться с копами. Что-то они там у меня штрафы какие-то просят оплатить. Сейчас деньги надо погрузить куда-нибудь, я не знаю. Или потом их перегрузить. Сейчас я пока запишу сумму, которая была передана. Франческо, как ты думаешь, сколько байкеры получат с 207 тысяч при таких процентах? Я был плохо в математике. 7. Ладно, придется это все считать потом. Ну что, поедем на твоей машине или как? Я тогда эту оставлю, чтобы деньги в случае чего не потерять. Сейчас я подойду. Гомиш, ты все? Ты уже с завтрашнего дня не будешь заходить на мафию? Точнее, в РП. Так это, значит, новые хрюшки там, да? Тут, я думаю, какие-то маловато, не то, что наши стали. Да, там 3 новых свинки. Неплохие. Правда, один какой-то странный, но Луиджи он понравился. В общем, решили их взять. В будущем, может быть, еще у кого-то найдем. Нужно снова всех восстанавливать. У нас было 20 голов, а теперь всего 3. Больной ублюдок, неужели... Неужели его так испугали они, что он готов был убить их всех? Не знаю. Для начала придется стрясти с него крупную сумму
за утраченных животных. Я быстрее с него, с его скальпа такие дела. Ну, это уже потом. Чтобы он нам второй раз не начал мстить. Байкеры, кстати, возможно, с этим помогут как-то. Правда, если он там обгоревший и все такое, не знаю, носит ли он одежду байкерского клуба, смогут ли они вообще его найти. Так. Да, его кожаная куртка бы навсегда прилипла к его телу. Может быть. Надеюсь, в участке еще кто-то есть. Да, Кедр, нашли. А ты нам медика так и не нашел за все время. Двоих там каких-то, но разве это медики? Дети, мудаки. Блин, так было круто РПшить с Кедром. Он вообще офигенно заходил на роли Эль Грека. Приезжал такой, что-то лечил. Там постоянно аптечки забывал еще, я не помню, как его описать, этого байкера вообще. Hey, what took you so long to call? У него были усы или не было усов, я вот не помню. Ладно, предположим, что были.
Я что-то помню, что у него были усы. А может и не было. Я даже не помню, был он лысый тогда или не был. Да насрать. Это было 100 лет назад. Какой-то байкер, которого мы пытали. Как я им опишу его вообще? Если бы я эту инфу не слил по своей тупости, Кедр, то тебя бы никто там ПРП не нагнул с Микой. Я очень жалею, что оговорился об этом, о твоем имени. Но с Кедром было классно РПшить. Шон Коллинз. Еще постоянно в неприятности какие-то попадал. Теперь у нас Кэрол будет врач. Но я надеюсь, что она не будет инфу какую-то собирать на нас, а то это какой-то новый человек ПРП, вообще хрен поймешь, откуда взялся. Нет, это я не вам, сеньор, это я просто там дауны на дороге. Похоже, полицию мы сейчас не найдем. Видимо, придется вернуться. Куда, на раньше? Сею. А вы не хотите заехать за мексиканской едой? Мне что-то так кушать захотелось. Ну, можно, да, если хотите. Что это за сигналки тут? Судя по всему, медики, что ли? А, я не вижу. Надеюсь, это не полиция. Если вы о том, что там иногда слышатся какие-то сирены, то мне кажется, знаете, чтобы... А, вон, полицейская машина сзади была. Она едет в участок как раз. Поехали обратно. Нужно быстрее, то упустим еще. Так, где он? А, вон. Ну-ка, подъедь-ка к ним. Господи, чего они тупят-то там? Сам не понимает. Сеньор. Сеньор. Нет, понял. Кажется, понял. Сеньор, я прошу прощения. Мы можем... Бонанотто. Можем мы с вами проехать в участок? Мне нужно штраф оплатить. Да, конечно, если необходимо, я могу даже здесь вам выписать. Бене, давайте. Квитанцию здесь. А по поводу чего этот был штраф? За нарушение правил ПДД $2000.
Не помните, какие именно... Да, проезд на красный свет и превышение скорости, насколько я помню. Угу. Сейчас я вам бланк подготовлю, одну секунду. Сами догоняем копов, чтобы им штраф отдать. Сержант, там опять теракты. Вот, держите. Да. Можете либо онлайн сразу оплатить, либо в банкоматах. Спасибо да, за вот ваше... как раз уже оплатил. Отлично. Все. Спасибо за честность и за то, что вы решили оплатить с нами штраф. Да, не за что. Что ж, бонна нота, сеньор. Всего хорошего, хорошего дня. Все, теперь можем ехать. Что, сержант, проблемы с... Да заедает, с что дверь. Заедает. Да вот, сами... О, кстати, да. Мужики. Здорово, мужик, да. Садись. Поехали так и пожрём. Не, поехали кое-куда я сейчас. Ой-ой-ой. Блин, что происходит? Сержант. Ну, я еще не сержант, да что вы хотели? Вот вы видели, там молодые люди пронеслись, как бешеные, на трех мотоциклах. Ну, честно ладно, говоря, проморгало. Давай тут налево, короче. Не-не-не-не-не, да, мы поедем туда, куда мы хотим. Это хорошо, у меня кое-что есть для вас. Да-да, у нас для тебя тоже позже обсудим есть. Это. Ладно, ладно. Сеньор, не замарайте там только заднее сиденье, я вас прошу. Да, эта тачка стоит больше, чем 3 твоей жизни. Какой-нибудь. Слышь, ты меня не там доценишь. Там в заднем сиденье есть какая-то тряпка. Если нужно. Так, да. Сэр, прижмитесь к обочине, я хочу заплатить штраф. Да, надо было так крикнуть. Чёртовы копы, я думал, за мной. Хуже, чем копы. Слушай, мужик, ты любишь стейки? И свининки там? Ну да, почему нет? Вообще у меня стейк из оленины есть. Хотите, сеньор? Не, а и свиньи у тебя нет? И там друзей каких-нибудь свиней. Свиней. Как по-английски? Свиньи или свиней? Не совсем понимаю вас. Сейчас поймешь. Не, у меня есть друг, который свиней любит убивать, а самих свиней нет. Я что, по-вашему, животное или кто? Ну, пахнешь ты явно как животное. Так а что за друг? Да, забейте уже, не важно. Нет, сеньор, это важно, с этого момента поподробнее, пожалуйста. Боже, я так устал, каждый день меня расспрашивают, и говорят поподробнее, ну давайте сначала. Ну, сеньор, вы общались с таким мужчиной в темном, в черном пиджаке, в костюме? В черном пиджаке? У него еще это, типа, как салфетка такая белая. Я его сегодня не подвозил. Не знаю, какая там у него салфетка белая, сеньор. Его, по-моему, Джек зовут, да? Нет. Не знаю. Так, а к чему вы? Не важно, сеньор. Так. Выйдите-ка из машины. Да. Что вы знаете о том человеке, который свиней любит убивать? Что... Ну, это... Может его Рональд Макдональд зовут, да? Раз. Как его зовут?
Сэр, это такой бритоголовый парень, обгоревший. Вы уже не первый, кто про него спрашивает. У меня еще один итальянец спрашивал. Ну, видимо, у этого человека много, так сказать, друзей, которые его потеряли. Ну, поподробнее, где вы последний раз видели этого человека? Может быть, вы с ним знакомы и прочее. Ну, мы там повстречаемся за закусочной. Это мой телохранитель, вообще-то. Телохранитель, сеньор, вы же бездомный. Да, а мать Тереза была шлюхой, конечно. Телохранитель. В смысле? Кому ты врешь? Он мне платит, чтобы на меня работать. Это мой телохранитель. Вам платит, чтобы на он вас тебе работать? Тебе платит, чтобы на тебе... Да, сеньор, у меня такой же вопрос. Как не бы совсем... надо уметь вертеться, ладно, ребята, а не только тихо. Доставать свои не заговаривайте нам зубы, сеньор. Давайте на чистоту. Где вы последний раз видели этого человека? Если вы его телохранитель, наверняка... Точнее, он ваш телохранитель. Наверняка вы знаете его телефон. Или что-то такое. Ну да, давайте наберу... Нет, не надо ему набирать пока. Скажите мне его телефон. А вы это... Я мог бы ваш телефон взять, он сам искал, чтобы сообщить вам о том, что он грохнул свиней анонимно через меня. Кстати, если нужны телефон, обращайтесь. Отлично, отлично. Пусть так, потом сейчас, сообщит сейчас. Мне. Я просто буду знать, что он там анонимно мне сообщает. Да-да, хорошо. Ну, вы там свой телефон мне оставьте. Так. Так, вот этот шеф, по-моему, его зовут. Или повар. На, си, шеф. Кто-то мне говорил, что он повар. Шеф-повар, сеньор. Давайте быстрее. 122-76-46. Ну, я никак не могу до него дозвониться. Еще раз. 122-76-46. Бен. Так, дозвониться не можете. А когда вы его последний раз видели? Да, дня три назад мы встречаемся там. Да, ну, мужик, что-то. Это за закусочный. Пару дней назад. Около значит. Госпиталя. Да. И о чем вы там говорили с ним? Ой, что-то там про кокаин, про губернатора, про что-то еще. Про вот этих байкеров, про итальянцев. Бен. Так, интересно. Сеньор, у вас как там с деньгами? Проблемы есть? Ну, конечно, есть. Мужик, посмотри на меня. Ну, значит, в ваших интересах немного помочь нам с поисками вашего телохранителя. Мы хотим узнать, по какой цене можно купить, как бы, стейки из свиней. Из свинины. Может быть, он слушайте, ребята, делает, он раз уж он человек. Шеф-повар. Ну, да мы я понимаем... Я понимаю, к чему вы. Нет, мы просто хотим закупить немного мяса, сеньор. Ну, ладно. Но я не знаю, он, по-моему, не готовил свинину, ничего. Он только, как бы, зовут его шеф, а сам он просто такой добрый чувак. Ну, со стволом. И ходит, охраняет меня. Так, а от кого он вас охраняет, интересно? А меня постоянно все пытаются ограбить. Я только прошу немного еды, и потом меня избивают и все отбирают. И даже на всякие, ну, чаи я эти теряю. Ну, вы помните, сэр. Меня просто чаи. Постоянно избивают. Ну, видимо, вы не в те компании попадаете, сеньор. А зачем он хотел сообщить нам о убитых свиньях? Вы не знаете? Ну, вроде сказал, что, ну, вы должны знать, типа, то, что вот он байкер и убил свиней. Так, анонимно, да, через себя? Ну, он, типа, не хотел сам представляться, он хотел сказать, что байкеры, вот, мы байкеры,
грохнули ваших чокнутых свиней, что-то такое. Очень, очень хитро, да. Ясно. Ну, в общем, сеньор, давайте так. Вы ведь хотите помочь нам немного купить мясо? Ну, вообще, мне было бы полезнее сейчас не деньги найти, а какую-нибудь информацию на доктора Шона. Говорят, он плохой парень. Давайте с вами позже это обсудим. Значит, телефон этого человека я записал, сеньор. И если у вас появится какая-то информация, касаемо вашего телохранителя, если он снова будет вас охранять, сообщите своим людям, на которых вы работаете, об этом. Попросите их, чтобы они передали мне эту информацию. Ага, я вас понял, сэр. Ну так-то, ну, конечно, кого работаю, ну, ладно. Негры, сеньор. Вы ведь у них... Это российский звучит. Нет, негры звучит не российский, сеньор. Вы ведь у них покупаете ваш чай. Точнее, на них ведь вы работаете, продавая этот чай, сеньор. Так что, если вы встретите своего телохранителя, то сообщите человеку, который вам... Вам, в общем, вашему работодателю, что... Телохранитель... Нет, сейчас я вам скажу. Передайте через него, в общем, что итальянцы искали телохранителей, и он сейчас при мне. Чтобы они мне это сообщили. Я думаю, они поймут. Да, хорошо, сэр. Бен. Понял. Что-то еще? Ну, я хотел кое-что показать. Ну. Что с. Что показать? У меня. Да, ну, помимо чая, там кое-что мне подвезли. Вот эти ребята на байках. Увидели их? Вот эти быстро такие катаются. Си, что они подвезли? Ну, вроде порошок белый. Я еще сам не успел это попробовать. Тогда покажите мне, что за порошок. Ну, надо было под мост со мной, я их тебе сразу показал, а вы что-то меня этот... стволом-то ищете. Ребят, ну, это успокойся, чувак. Опусти пистолет уже. Я могу вам показать, что за товар. Где он находится? Надо проехать. Ну там, под мостом, где я живу, вот там. Я припрятал его. Не думаю, что это лучшее место, сеньор. Там, думаю, что-то рыщет. Мы можем подождать вас. Нет, я думаю, что там тебя никто не найдет, в отличие от тут. Тут хотя бы кто-то ходит, в отличие от твоего моста. Там скорее твои друзья бомжи тебя сажают быстрее. Если вы хотите нам что-то показать, давайте мы вас подождем возле вашего дома и посмотрим. Ну, хорошо. Поехали. Я там справа уж постелил. Так это, извините, конечно, что спрашиваю, но вам знаком этот доктор? Мне знаком, знаешь, какой доктор? Доктор, заткнись нахуй и показывай, где твой вонючий... Чё там у тебя... Подвал или мост? Поставьте. Вам бы
быть повежливее, сэр, чтобы вести переговоры. Мы сами решим. Я не веду переговоры с бомжами, не веду. Вы хуже террористов. Это вы зря. Вот прям под мостом заезжай. Да чё-то не хочу, может сам сходишь, а то там твои друзья налетят с ножами. Встань возле тех колонн желтых. Ну чё ж ты, прям думал, что они меня сами сожрут. С чего бы на тебя нападать? Вот здесь. Довольно уютно, не правда ли? Нет. Ну и что? Да не, ничего. Уютно, говорю тут. Да, что он хочет нам показать? Наш же товар или что? Не знаю. Я вообще не знаю, может он сейчас пушкой выйдет и убьет нас только. Сомневаюсь. Кто-то угнал мою машину, кто-то угнал мое солнышко. Там бы все было в ней. Очень печально, сеньор. В общем, он же машина, он сумасшедший, сеньор. Он сумасшедший. Ну, сеньор. Нам нужно найти тех, кто катается на мотоциклах, поверьте мне. Они в общем, что-то вы знают. Меня поняли, я надеюсь. Сообщите ту информацию людям своим. Ничего он не понял. Блин, так сразу поехали, помню, так и не дал пожрать, нес какой-то бред. Секунду, сеньор, я все-таки хочу купить такосы. Мне кажется, какой-то мутный бомж и теперь еще проветривает елочкой 2 недели после него в тачке. Это да. Зачем этот сумасшедший байкер хотел сообщить нам о том, что байкеры убили свиней? Он действительно думал, что мы в это поверим. Может, он хотел подставить и тех, но это довольно глупо, я не знаю. Ну, учитывая, что у нас приехали новые байкеры, не думаю, что у него что-то получилось бы в этом плане. Какой смысл этим байкерам убивать наших свиней? Этим явно незачем, хотя, ну, не знаю. Но это могло бы сработать, если бы они напоследок, на прощание, так сказать, устроили нам прощальный подарочек. Но они слишком тупые для такого дерьма. Вам что-нибудь взять? Да нет, я не голоден. Ну, по крайней мере, теперь мы знаем наверняка, что этот бомж живет под мостом, если что. Да, этот бомж еще и мне дверь сломал. Не закрывает, да, закрылась. Да. Ну, мне кажется, он рассказывал полный бред. Вообще, может, он все это придумал, потому что
машину бомжа из-под моста, не знаю. Ну, смотри, какая. Еще какой-то телохранитель, мне кажется, честно говоря. Мне кажется, один из тех бомжей, кто, который нюхает клей просто под мостом, а потом рассказывает всякое. Возможно, если бы я этого бомжа не встретил на Кадиллахе недавно. Правда, потрепанным очень сильно. Я как-то раз приезжал тоже к черным на район искать механика, и этот бомж сидел тоже в каком-то Кадиллаке, явно был не его. Он как раз сказал, что товарищ просто иногда разрешает спать у него. Поэтому, возможно, это был Кадиллак Арчи. Может быть, он купил себе какую-нибудь машину или арендовал ее. Точнее, Арчи ему ее арендовал. Если он на них работает, конечно. Я покупал у него тот самый чай. Это оказалась трава негров. Он барыжит ею прямо перед окнами полицейского участка. Подождите. Я, кажется, возможно, он, кстати, говорит правду. Потому что одной холодной ночью, когда я работал один и, типа, попал в неприятную ситуацию с мотоциклом, и Арчи помог мне, я ему дал немножко товара. Возможно, у этого бомжа действительно есть. Стоп, еще раз. Еще раз. Я тоже сам не помню, что сказал. В общем, Арчи одной ночью выручил меня, сберег мои вещи, когда я попал в неприятное ДТП. Ну, понимаете, о чем я, чтобы вместе не украли. Я тоже выручал одного их члена группы. Так вот, и в обмен на благодарствие, так сказать, я оставил ему немного товара. Возможно, он дал бомжу его. Примерно 15 пакетов. Бен. Но в любом случае, в будущем лучше так не делать. А то... Да, я понимаю, но, знаете, товар попадет куда-нибудь не в те руки. Да. Да, и касаемо товара, нужно еще, конечно, с поставщиками поговорить. Не совсем у меня устраивает. Качество хромать начало. Тем более за криптовалюту, да. Ладно, я сейчас поеду, отвезу деньги в безопасное место. И, наверное, на сегодня закончу. Да, я тоже поеду покушать тако дома, пока теплый. Бен. Что касается вашей фирмы, сколько у вас там сейчас можно обменять? Полмиллиона. Неплохо. Но нам нужно чуть больше. Сейчас у меня в багажнике примерно 800 тысяч. Так что если завтра все провернется неплохо... Я, наверное, смогу влить еще немножко денег. Бен. Ладно. Увидимся завтра, Франческо. Бона нота. Си, сеньор. Бона нота. Да. Чё вы мошните? Мне вот сейчас бомжа пытать не хочется вообще никак. Я даже не хотел с ним арпешить сейчас. А вы тут на меня. Мафия плохая. Я вообще не должен этим дерьмом заниматься. Я консильери. Мирный человек. Не хочу шкварить персонажа еще больше. Убийствами бомжей каких-то. Ну, неучтенку мы будем отмывать, если что, по какому-нибудь еще проценту. Но мы можем не отмывать, нам самим нужно 1400 отмыть. Так-то. Байкерам 207 тысяч. У меня еще 140 лежит дома и 500 в багажнике. Так что тут много получится в любом случае. Может не хватить.
Republican mob to run a name. Я знаю, что у Фуа фирма. Я у него как раз спрашивал. Да пусть сами отмывают. Не, нам бы сейчас самим хотя бы отмыть себе. А там в будущем можем под еще 1% кому-нибудь отмывать. Блин, ну тут, конечно, такие лютые проценты получаются, что мы будем только половину от всей прибыли иметь. Тут в любом случае надо, чтобы выровнять, как бы сбалансировать вот этот приход грязных денег, нужно в два раза поднимать стоимость кокса и травы. Еще это пушка какая-то. Надо сделать Excel документ, чтобы там все вести учет. Будет бухгалтерия. Я вообще вот должен как раз как консильери заниматься вот такой финансовой херней и юридическими вопросами, а не бомжей, блядь, прессовать в воду. Потому что так под руку попался. Пусечки, сам ты пусечка. Тебя просто на кока бомбит, ты готов его убить в любой момент. Хуэн инфу у нас. Поимел. Можем повторить с Франческо. Бомжа там пиздят, видимо, постоянно все. Блять, вы чё сегодня все мошните-то нахуй? Сейчас забаню всех промочу. Охуели что-нибудь? Даже Санчес, блять, выебывается. Алло. Сейчас нахуй вместо бомжей вас всех посажу на бутылку. Как же
муторно вот это все развозить, это кошмар какой-то, особенно когда получается слишком мало денег в итоге. За один развоз максимально можно получить вроде 25 тысяч или 30. Нет, 30, по идее, если три раза дропнет по 10 тысяч, то получится 30. Это максимум, но такого ни разу не было. Максимально я где-то 20 с чем-то получал. Вертолета, да. Когда мы последний раз ездили за коксом вообще, типа добывать его? Мне кажется, вы в соло этим занимались, потому что пакеты что-то прибавлялись постоянно. Вот эти два или три дня последние. Я несколько раз брал по сотне с собой. Там постоянно пакеты как-то возвращались обратно. They'll shoot you, your dog, your mama, your daddy, your brother, your uncle's brother. Less bugger and more hip hop. Let's go. Hey, check this out, y'all. This when the Eagle shits. It's the first of the month, baby. Bones Thugs and Harmony. Let's go. My nigga, we having a wonderful day. And I would fuck with my wives. The first of the month. And I'll be smoking, joking, rolling buses. Sipping on 40 ounces, thugging gum gum. We got the busted rum. All night we high. Get up the back to where at night. I give up my nigga, they give us a play, yo. Double up, nigga, what you need? We got weed to get P.O.D. Be for the green league. Double up for the first to show, but it lay low. Cause the more people when they roll so low. Can't get away, but it don't stay, yeah, yo. Keep your bankroll. We having a celebration. Let us stay high. Give it a lick, but it's time to grind. I'm down for mine. Crime after crime. Creep to the bank, cause mom's got a grab on the grill. If we got the foe, oh. You know what's the first of the month, and my nigga, we chills for real. Wake up, wake up, wake up, it's my first. Не, ничего не вернем. Мне нужно 300 тысяч к понедельнику, точнее 250, если, конечно, журналист все сделает нормально. Я, кстати, не спросил у нее, ей пришли деньги. Честь. Зажали демоны. Нам надо, по идее, конечно, и воевать с группировками, но у нас людей нет. Мы еще и ЛСы, блять. У нас меньше, чем нигеров раза два. Ёбаный.
так что... Так, мафии должно быть много. А ее слишком мало. Я не знаю, Гомиш, ты завтра лучше все-таки зайди и разберемся хотя бы с байкером, плюс, не знаю, с этими грязными деньгами надо разбираться. Сейчас. Так что... Что такое, блядь? Охуел, что ли, мудак? Вот вчера такая же херня была. Нам еще пригодится. Почему я в китайском районе каком-то живу, где какие-то ублюдоны сразу за пистолетом тянутся, если им что-то не нравится? Корейский, да насрать какой, они все на одно лицо. Так. Плюс расизм. Сколько у нас грязных денег-то в итоге? Так, 207 штук, это байкеров. У меня категория Б, автошкола, уже три штуки валяется здесь. Так, грязные деньги, 865 тысяч. Нормально, нормально. Еще 20 штук у меня здесь откуда-то. А, это я вчера откладывал на что-то. Так. Значит, 250 мне точно надо. Надо будет еще пофармить, наверное. Сто пятьдесят одна тысяча, это... Не, ну там как бы из грязных денег мы будем получать уже, как решат, ну 20% там будут считать уже сами эти черти, темная группировка, так что мне ничего считать не надо будет, только себе процент высчитывать, который... А, хотя там государству-то и так автоматически все отдается вроде, когда приходишь.
обменивать. Правда, я не знаю, как там это все работает. 25. А, ну да, мы же 5%. Надо не забыть еще. 5% мы себе берем. Да-да-да. Так, 5%. Ну, 5% это от той суммы, которую нам выдадут с грязных. Ладно, потом все посчитаю по-нормальному. Может, даже Excel документ запилю, чтобы можно было вести статистику какую-то и по-нормальному все высчитывать. Так. Так, туда я боюсь заходить. Ладно. Закончим на сегодня. Блин, как же лагал стрим сегодня в начале. Все заруинилось. Дичь какая-то просто. Похоже, это все-таки с Твичом проблемы были. А именно с Франкфуртом. С серверами. Пока что... Вообще потерь кадров нет. 1% за все это время. Сейчас пойдем в Дискорд. Ладно. Всем спасибо, что смотрели сегодня. Даже в тот момент, когда началась задержка лютая в 10 минут, хотя ничего интересного не происходило, я умудрился вылететь из вертолета. И спасибо... А, кстати, донат сегодня был. Оттуда Говард, да что он там написал-то? Так. I sit alone in my four cornered room staring at candles. Oh, that shit is on? Let me drop some shit like this here. Спокойной ночи всем, кто уже уходит. Сейчас я подсчитываю донат. Тот Говард получил ЗП, можно и подонатить. Спасибо за 500 рублей, спасибо. Наконец, а, да, надо не забыть еще с Техниколором поговорить насчет Тодда Говарда. A black suit and a cane like my own. Some might say take a chill, B, but fuck that shit. There's a nigga trying to kill me. I'm popping in the car. Ладно, всем спокойной ночи. До завтра. Investigating a joint for traps. Taking my telephone for text. I'm staring at the woman on the corner. It's fucked up when your mind is playing tricks on you. I make big money, I drive big cars, everybody know me. It's like I'm a movie star, but late at night, something ain't right. I feel I'm being tailed by the same sucker's headlights. Is it that fool that I ran off the block? Or is it that nigga last week that I shot? Or is it the one I beat for $5,000? Thought he had cane, but it was gold, met a flower. Reached under my seat, grab my papa for the suckers. Ain't no use to me lying, I was scared than a motherfucker. Hook the left in the Popeyes and bail out quick. If it's going down, let's get this shit over with. Here they come, just like I figured. I got my hand on the motherfucking trigger. When I saw him, make your ass start giggling. Three blind, crippling, crazy senior citizens. I live by the sword. I take my boys everywhere I go because I'm paranoid. I keep looking over my shoulder and peeping around corners. My mind is playing tricks on me.